Вітаю, ви дивитесь програму Бориспіль онлайн. Сьогодні ми оглянемо сайт молодіжного журналу Компот без цукру обговоримо з бориспільськими користувачами привида у торгівельному центрі Аеромол, який встигли відзняти на відео охоронці закладу. А у рубриці відео з Ютубу переглянемо ролик про землетрус і цунамі в Японії. Усе це можливо завдяки підтримці інтернет-провайдера МонолітНЕТ. Нашумівший у місті новий журнал під назвою Компот без цукру відтепер має власний сайт. На жаль, тут поки що не можна побачити його наповнення в електронному вигляді. Натомість на стартовій сторінці можна побачити обкладинку нового випуску журналу, а у розділі Новини дізнатися про світські заходи, які відбулися напередодні. Склад, адресу та контакти редколегії можна знайти у розділі Редакція. У рубриці Зворотній зв'язок ви можете надіслати листа засновникам журналу, а на форумі обговорити його наповнення та залишити свої поради і пропозиції. Обміняти своє житло на величезні апартаменти в антикварному стилі чи на котедж у озера це цілком можливо завдяки сайтові homeforexchange.com. з допомогою цього ресурсу. Ви можете обмінятися з ким завгодно з іншої країни своїм помешканням на певний час. Для цього вам потрібно зайти на сайт, обрати країну, до якої ви хочете поїхати, і переглянути усі пропозиції. Наприклад, оберемо Кіпер на цьому острові. З вами готові обмінятися 18 власників різноманітних помешкань. Ресурс англомовний, але тут неважко зрозуміти, які умови вам запропоновані. Скільки кімнат, спальних місць, де розташоване помешкання. До кожної пропозиції щодо обміну прикріплені світлини. Так що натрапити на так званого кота у мішку буде досить складно. На Бориспільському порталі форумці створюють все цікавіші теми. На сьогоднішній день актуальною стала тема про привидів в новому торгівельному центрі Аеромол. Один з користувачів розмістив відеоролик, нібито відзнятий вночі охороною торгового центру. На ньому зображений згусток білого кольору з блакитним відтінком, який, за словами охоронців, був схожий на рідке скло. Форумців ця тема зацікавила, адже обговорення розпочалося відразу. Дехто не вірить в існування привидів, а дехто пише, що не потрібно було будувати торговий центр на колишніх могилах. А хтось впевнений, що це звичайний піар. Заходьте у цю тему, дивіться відео та коментуйте. Відеоролик про землетрус та цунамі в Японії викликав ажіотаж серед користувачів всесвітньої мережі. Ролик переглянуло майже 400 тисяч юзерів. На японской атомной станции в Фукусиме повышен уровень угрозы. Такую информацию, как передает Рейтер, получила Международное агентство по атомной энергии. Там сейчас пытаются получить дополнительную информацию о состоянии реакторов, зданий систем охлаждения на атомных электростанциях в Японии. И вот по последним новостям власти префектуры Фукусима эвакуируют 2000 жителей с территории, которая прилегает к атомной АЭС, к, а к атомной электростанции. Между тем, утечка радиации на пострадавших от землетрясения атомных станций в Японии пока не наблюдается. Это сообщает в Росгидромете. В то же время руководитель службы напомнил, что они создали совместно с Росатомом специальный центр. Он позволяет наблюдать за ситуацией на атомных станциях везде в мире, передает и Тартас. Напомню, ранее из Японии поступала информация, что в результате землетрясения на одной из АЭС возник пожар, на другой вышла из строя система охлаждения реакторов. Правительство страны впрочем заверили, что пока эти чрезвычайные ситуации не привели к загрязнению окружающей среды. В Японии могут находиться не более 50 российских туристов. Это те, кто самостоятельно оформлял путевки, сообщили в Ассоциации туроператоров России. Сейчас туристический поток в Японии низкий, добавил руководитель организации. Как правило, он увеличивается в конце марта. Ассоциации пока не удается связаться с посольством России в Японии, сообщает Тартас. Более точную информацию о туристах пока также не удается получить. На японской атомной станции Фукусима не удается охладить один из ядерных реакторов. Впрочем, пока утечки радиации нет. Уверяет Генсек правительства Юки Эдана. В районе АЭС проходит эвакуация местных жителей. Власти вывозят оттуда примерно 2000 человек. Тем временем на другой атомной станции в городе Анагава пожарным удалось справиться с огнем, сообщает Интерфакс. Российское посольство в Токио открывает горячую линию. Дипмиссия собирает информацию о российских гражданах в Японии. Как говорится в сообщении Министерства иностранных дел, пока данных о жертвах и пострадавших среди россиян у них нет. Также не пострадали сотрудники российских загранучреждений в этой стране. Телефон горячей линии посольства вы можете узнать также на сайте нашей радиостанции. Ну а по последним данным, в результате землетрясения в Японии погибли уже 95 человек. Тысячи пассажиров скопились в японских аэропортах. После разрушительного землетрясения здесь отменили более 700 внутренних авиарейцев. Так, в международном аэропорту Нарита застряли 13 тысяч человек. Еще 10 тысяч ждут вылета в токийском аэропорту Ханеда. Резко возросло число жертв землетрясения в Японии. На побережье города Сендай на северо-востоке страны найдены от 200 до 300 тел погибших, сообщает агентство. Кроме того, в городе прогремел сильный взрыв на нефтехимическом заводе. Ранее поступали сообщения об исчезновении поезда, который шел из Синдая. Кроме того, цунами унесло в море судно, на борту которого находились 100 человек. Наши сограждане, как говорят в российском посольстве, пока по предварительной информации не пострадали в результате землетрясения в Японии. Между тем, житель японского города Ниегата, русский программист Дмитрий Баландин, рассказал их у Москвы о том, как он пережил эту стихию. В момент самого землетрясения я был за рабочим компьютерным столом. И как рекомендуют японские власти, при землетрясении оставаться в помещении, как ни парадоксально, в помещении безопаснее, чем на улице. Японские здания изначально конструируются под сейсмические условия. Несмотря на очень высокий уровень баллов, разрушение среди строений значительно меньше, чем могло бы быть. Практически в первые же секунды по всем средствам массовой информации были отменены все передачи, было прямое включение. А тут же буквально через несколько минут было сообщение о том, что ожидается волна цунами. Землетрясение в Японии также не затронуло туристические районы. Это отметила пресс-секретарь Российского союза туриндустрии Ирина Тюрина. Случившееся, по ее словам, не мешает планам российских туристов. Туристов в Японии сейчас там, ну, может быть, максимум несколько сотен. Мы пока еще там пытаемся собрать информацию поконкретнее. Но так или иначе, не более того. Потому что сейчас низкий сезон. Высокий сезон, сезон Сакуры, начинается где-то с 20 марта в Японии. И туры на Сакуру все уже проданы. Тем не менее, туристы сейчас летят, не Отказываются. Вопросы, естественно, задают много, но там не ходят поезда в Японии, поэтому, например, туристы сегодня должны были лететь в Токио, а оттуда на поезде в Киото, например, или в Осаку. Они поменяли прилет вместо Токио, полетели прямо в Осаку, чтобы не передвигаться по стране сейчас. Так что по большому счету какого-то туристического коллапса там нет. Компанія MonolithNet пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolit.net.ua. Це була програма Бориспіль онлайн з за тиждень.